Вітаю вас в ефірі першого національного проголовне програма, що робить події зрозумілішими, законопроект про 15 відсотковий податок на продаж валюти фізичними особами найближчим часом повторно внесуть до парламенту. Перший варіант викликав критику деяких урядовців і опозиції. Водночас, більшість експертів переконана, що за нинішніх економічних умов курс національної валюти по відношенню до долара має знизитись, і Повільно контрольована девальвація та плаваючий курс позитивно вплинуть на економіку. Керівництво НБУ запевняє, що об'єктивних підстав для девальвації немає. Про ідею податку на продаж валюти і майбутні гривні поговоримо із головою ради Нацбанку Ігорем Просоловим. Вітаю вас. Добре. Ігор Миколаївич, поясніть, будь ласка, логіку Національного банку щодо ідеї податку на продаж валюти фізичними особами. Як це не вдарить по населенню і навпаки зашкодить спекулянтам з валютою, які працюють? Я приведу кілька фактів. Перший факт такий, що об'єм налічних денег і депозитів іноземній валюті складає 2,3 всього об'єму. И самое главное, что наше государство, Национальный банк не может влиять на американскую валюту, потому что это валюта другой державы, другой страны. Второе. Очень высокая сегодня у нас долларизация экономики в целом. Это тоже отрицательно сказывается на экономическом развитии нашей страны. Еще такой факт, что если население сегодня прекратить покупать валюту, положительный платежный баланс в нашей стране будет обеспечен. Есть еще много других причин, по, которой, по причине которой этот законопроект появился. Естественно, одна из самых главных причин – это, конечно, борьба с валютными спекуляциями. Потому что они наносят ущерб рынку, они вызывают панику у людей, они зарабатывают на этой панике деньги, они запутывают людей, люди не знают, что делать. И в результате получается, что происходит непонятное экономически необоснованное колебание валютного курса. Национальный банк обязан тратить золотовалютные резервы, ну и со всеми другими негативными последствиями в этом вопросе. Для населения, для жителей нашей страны этот законопроект вообще, ну, можно сказать, никак не повлияет. Потому что если вы захотите, например, поехать за границу да, или там оплатить лечение какое-то, вы можете пойти в банк, купить валюту, никаких проблем нет, сколько хотите, сколько, сколько вам нужно, столько и покупайте. Вот. Но э, у нас люди не занимаются покупкой и продажей валюты, как обычным таким ежедневным делом. Это бывает достаточно редко. А вот валютные спекулянты, они пытаются каждый день направить на то, чтобы заработать деньги. на паніки людей, на їх страхи потерять збереження. Ну, але якщо люди, ви кажете, хоча б там рідко, але крупну суму мають поміняти на те ж лікування, на те ж навчання, чи заробітчани, які переказують сюди гроші? Тут немає ніяких питань теж. Тому що якщо людина працює за кордоном, він переводить э, гроші в Україну, Если эта сумма меньше 150 тысяч гривен, здесь нет никаких проблем. Единственное, что если больше 150 тысяч гривен, он обязан продать валюту. Потом второй вопрос или второй пункт. Если вы свои сбережения положили на депозит более 30 дней и потом снимаете деньги с этого депозита, вы можете потом продать, скажем эти доллары, и у вас, на вас тоже не будет распространяться этот 15-процентный сбор. То есть через, Третьего... через валютный депозит, 30-дневный, да. можно уникальную да. сплату подать. Но есть еще, государство не просто вот взяло сегодня решило, все, надо, или национальный банк с группой депутатов решили, что вот сегодня нужно вводить вот такую вот норму. Шла большая подготовительная работа, потому что у людей должен быть всегда выбор инструментов. Поэтому третий пункт, о котором я хотел бы сказать, и он изложен в законопроекте, что если вы купили казначейские обязательства или АВГЗ, индексированные, и вы, например, да, или вы, вы например, получаете купонный доход, например, по казначейским обязательствам, то это тоже, пожалуйста, продавайте валюту, и 15% сбор тоже на это не распространяется. Ігор Миколаїв, ну чому ж тоді віце-прем'єр Сергій Тігіпко, міністр економіки Петро Порошенко ну, замість того, щоб оцінити законопроект Нацбанку як такий, який придушить валютних спекулянтів, вони навпаки кажуть, що це стимулюватиме розвиток тіньового ринку. Ваші аргументи на напроти цим думкам. У ну, кожен чоловік, господарство не діяти, він має свою точку зору, може її виказувати. но она не обязательно совпадает с мнением большинства, в том числе и простого, простых жителей нашей страны. Поэтому, если они так считают, то они как бы так считают. То, что говорится о том, что это будет стимулировать развитие теневого рынка, для этого и у нас существуют соответствующие органы МВД и Государственная налоговая администрация Украины, которые должны обеспечить порядок в этом вопросе. Я думаю, он будет обеспечен. Это а можно эффективно контролировать, как вы считаете? Ну, с попереднего досвіду. Чи можно действительно вот так вот стежить за теневым рынком, если там в раптом взросте как раз доля этих обменных операций? Вы понимаете, дело в том, что, наверное, черный рынок, он, теневая часть теневого рынка, она существует в любой стране, его нельзя довести до нуля. Но гораздо серьезно його снизить, это вполне реально, в тому числі в нашій страні. Панегро, відкликали законопроект на доопрацювання про запровадження цього 15% відсоткового податку. Коли законопроект повернеться в Верховну Раду, він буде суттєво змінений? Які позиції можуть помінятися? Сам розмір податку, до речі, може помінятися в менший бік чи ні. Нет, я думаю, что э, размер под налога точно не будет, э, сбора не будет э, уменьшен, потому что в том-то и суть, чтобы у спекулянтов отпала экономическая мотивация заниматься вот этими валютно-обменными операциями. То есть, как было раньше, там 5% это на них не подъедет, да? Нет, это на них не повлияет. Вот. Поэтому 15% останется. Я должен сказать, что он вообще существенно не изменится. Сейчас работа Национального банка и депутатского корпуса направлена, части депутатского корпуса направлена на то, чтобы убедить, объяснить, разъяснить и показать, что сокращение обращения долларовой массы в стране будет позитивно и для платежного баланса, и для валютного рынка, и для экономики нашей страны. Для курса гривни. А для Он курса гривни... Не, а для курса гривни, естественно, это очень положительный сигнал, потому что будет падать спрос. Вы знаете, что, что была большая проблема с предложением в связи с тем, что на валютный рынок от наших экспортеров неравномерно поступала валюта. Но после того, как Национальный банк ввел 50% на обязательную продажу валюты на 6 месяцев, на рынок стала поступать равномерно валюта, и вы видите, что сейчас валютный рынок успокоился и стабилен. Насколько долго Трібен оцей захід, як обов'язковий продаж 50% валюти? Ну, ви знаєте, законом встановлено 6 місяців. Шість, да. шість місяців. Я думаю, що він голов... буде раніше часу, так сказати, відменен. Ну, позитивний ефект вже є, да, як ви кажете. Да, да, позитивний, так, позитивний ну, ну, ви бачите, на лісо, да, коли курс був там уже чуть ли на 8,35, 8,4, то сейчас все стабильность. Тому тобто, Нацбанк повноважений використовувати цей інструмент, або не використовувати. Таке право в нього є, тобто він може да. або. У него есть два ну, права, что если, если можно. Так то есть все, так было. Да, да, да. У него как бы два права. Первое право он может и 50 установить, и 20, и 100 продажи валют. Это его право, которое установлено законом. Второе право он имеет право э, уменьшать или сокращать срок возврата mm -hmm. валютной выручки. Он был до принятия э, до недавних решений Национального банка 180 дней. Национальный банк его уменьшил до. 90 днів. Це теж повлияло на, на рост розстрілення валюти на ринку. Поясніть, будь ласка, на вашу думку, причини цього різкого стрибка э, чи різкого падіння гривні два тижні тому, як відбулося, оскільки деякі експерти вважають, що якраз от тоді Нацбанк вчасно не вийшов, э, на міжбанк, щоб ну, показати. Что, что может быть без вот этого инструмента, як обязательной продаж валютной выручки? Чтобы отримати как раз інструмент. Вы понимаете, всегда проблема заключается в том, что Национальный банк прекрасно понимает, что никаких объективных экономических причин для такого скачка просто не было. Он понимал, что э все это связано с со спекуляциями. Люди расшатали рынок, подняли, э подняли курс. Вот. И поэтому Национальный банк, как бы не была такая критическая ситуация для того, чтобы он выходил с какими-то большими интервенциями, он понимал, что это спекулятивное мероприятие. Но наступного же дня вышел. А? Наступного дня банка вышел. Не, ну я же говорю, когда вообще политика Национального банка сегодня какая на валютном рынке? Валютный рынок это что? Это спрос и предложение. Оно меняется каждый час, каждый день, день ко дню по-разному. Но как только наступают какие-то ненормальные, неадекватные изменения на валютном рынке, то Национальный банк всегда рядом, он все контролирует, он обязательно будет вмешиваться вот в такие какие-то непонятные всплески на рынке. Поэтому Национальный банк, исходя из своих возможностей инструментария, методов, он вышел на рынок и провел другие мероприятия. Зв'язане з тим, щоб этот ажеотнажна спекулятивний спрос. Все, сьогодні все стабільно. Дякую. Я перелічу кілька факторів. Криза в Єврозоні, скорочення інвестицій, попит на українську продукцію так само знижується. Росія запроваджує нові експортні мити, зростає ціна на енергоносії. Це відповідно впливає на конкурентну здатність українського виробника. Ну і плюс ще дефіцит зовнішньої торгівлі. Це все хіба не є підставами для такої. повильную, але девальвация гривни, чтобы а, помочь ты нашему горожанке. А, да. И я должен сказать, экономики. что платежный баланс, то есть э, соотношение сколько валюты пришло в страну и сколько вышло, она определяется двумя параметрами. Первое это, как вы сказали, внешняя торговля, это так называемый текущий счет платежного баланса. А есть еще и финансовый счет. Так вот, э, когда люди ажиотажно бегут в обменные пункты и покупают валюту, это отрицательно сказывается на финансовом счете, потому что это расценивается в платежном балансе как отток валюты из страны. Понимаете, если сейчас этот ажиотаж останавливается, люди прекращают покупать валюту ажиотажно, сам финансовый счет сам по себе, только сам по себе, он просто автоматически нормализуется, выходит в большой плюс, и когда складывается плюс и минус э, текущего счета и финансового счета, тогда мы смотрим на платежный баланс, который, конечно, оказывает какое-то влияние или давление на валютный курс в любой стране. Ну, еще раз тогда запитание про плавающий курс. Вот МВФ нам радует перейти до него. Ясно, що ми хотіли би відновити співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Ну і знову ж таки, Нацбанк вважає, що підстав для цього немає, чи в принципі в майбутньому тримаєте це як можливий варіант, Плаваючий курс гривні. Чи він допоможе оздоровити систему фінансу в України? Стратегічно, звісно, ми будемо переході плаваючому валютному курсу. Але для того, щоб перейти к плаваючому валютному курсу... необходим определенный уровень развития экономики, необходим определенный уровень развития финансовой системы. У нас, к сожалению, Украина относится к стране с развивающейся экономикой, и опыт показывает, что переход к плавающему курсу губителен для экономики. Некоторые страны Центральной, Латинской Америки, Азии попытались сделать это мероприятие, и после того, как э, такие колебания на валютном рынке были, что ну, это просто для экономики убийство, они просто от, отменили это и перешли к политике фиксированного курса. Это как раз МВФ, я хотел сказать, э, он э, говорит Украине проводить политику гибкого обменного курса, а не плавающего. В чем разница? А, гибкий валютный курс это а, так я скажу есть а, стратегия это плавающий валютный курс когда банк национальный вообще ни, ни во что не вмешивается какой спрос и предложение валюты а, такой получается курс у нас в стране действует фиксированный курс который а, формируется на базе а, среднего обменного среднего курса валюты на межбанковском валютном рынке плюс-минус 2%. Поэтому э, гибкий курс он подразумевает э, колебания валютного курса. В межах коридора, певно, чинит. Ну, можно сказать, что в межах коридора, если их вычитывать коридора, вообще в зависимости от ситуации с валютным рынком, с платежным балансом, с экспортом нашим, с... Конкурентноспособності економіки, ростом дерегуляції і совсіми іншими факторами, які впливають на. А от ризики, якщо Нацбанк буде тримати гривню будь-якою ціною, що в результаті це може закінчитися якимось непередбачуваним сценарієм, тим же вибухом, да, нестабільністю на ринку дуже серйозною. В Росії в ж в кращій економічній ситуації, але ж там рубль девальвується. Ви знаєте, э... Не факт, что девальвация гривни, это, это очень хорошо для экономики. Может быть, с точки зрения выравнивания платежного баланса может быть отчасти, это нормально. Но я все-таки считаю, что э, политика постоянного, постоянного девальвирования валюты, это губительная политика. Потому что, ну, условно говоря, вот болеет человек, да, ему говорят, сердце болит у человека, да. Ему говорят, слышишь, да ты полежи на диванчике, посмотри телевизор, вот тебе таблетка одна, вот тебе другая. Врач ему говорит, да нет, ты иди, ходи, двигайся, ходи пешком, развивайся. И так то же самое здесь. Если мы будем постоянно девальвировать нашу гривню, у нас как бы с точки зрения экономически будет выгодно экспортерам, но они не будут бороться ни за энергоэффективность, ни за снижение себестоимости. И может дойти до такой ситуации, что экономика станет настолько слабая, что просто валовый национальный продукт и конкурентоспособность страны окажется на очень низком уровне. золотовалютных резервах у нас в на сколько выстачить, что до как раз тримания курса гривни? На Вичуа это себя спокойно в чем-то отношении. Сегодня у Национального банка достаточно, достаточно валютных резервов для того, чтобы влиять в случае, случае какой-то крайней необходимости на валютный рынок. Вполне достаточно, это все знают, и мировое сообщество в том числе. Вы знаете, что недавно Украина привлекла миллиард 250 миллионов долларов под 7,8% годовых. Поверьте мне. Сейчас очень тяжело получать деньги в долг на Западе. И вы прекрасно понимаете, что обязательно производилась оценка, насколько Национальный банк может влиять на валютный курс в случае каких-то непредвиденных обстоятельств. А в зале тенденция, какая золотовалютными резервами сейчас? Они уменьшаются? Чи... Нет, они, да? они примерно сейчас поддерживаются на одном и том же уровне, но я думаю, что постепенно золотовалютные резервы государства будут расти. Какой курс НБУ ему закладывать до бюджета 2013 года? Вы знаете, я как глава Совета Национального банка еще не получил постановление Кабинета министров о макропоказателях на 2013 год. Но я даже больше скажу, что как раз в этих макропоказателях не указывается курс доллара. Он рассчитывается технически для того, чтобы правительство могло в бюджете рассчитать, сколько нужно гривен для покупки валюты и обслуживания своих долгов. Поэтому... Называли Я вообще цифры... даже сказала... Я 8,5 называла цифры. Ну да, по крайней мере так прошло в прессе. Я лично, еще раз говорю, документально это не видел, потому что Совет Национального банка после получения этих показателей окончательно утвердит основные засады грошово-кредитной политики на 2013 год. И там, я вам сразу скажу, опять же, курса доллара вы не увидите. Почему? Потому что основная задача Национального банка – это поддержание стабильности национальной денежной единицы, покупательной способности. Покупательная способность зависит от инфляции. Инфляция у нас примерно около нуля сегодня. Оно очень, у нее очень так ну, скажем, низкий, дефляция, так? низкий низкий уровень инфляции. Понимаете, поэтому покупать на способность гривни, примерно то, что человек мог купить в начале 2012 года, он примерно... Може бути, з якою-то небольшою різницею можуть купити сьогодні. Ігор Миколаївич, завершуємо. І все-таки, якщо політика Нацбанка буде такою э, залишатися і наступного року, э, все-таки курс э, гривні до долара на кінець 2013-го, який прогнозуєте? Я не буду э, прогнозувати конкретно, який буде курс. Відріз... Він буде Я суттєво відрізнятися від нинішнього чи ні? Я можу тільки сказати одне, що, оскільки у Національного банку зараз з'явилися еще дополнительные инструменты влияния на валютный рынок, я думаю, что относительно сегодняшней ситуации курс будет продолжаться, продолжать быть стабильным. Дякую вам. Это была программа про головне. Увидимся. На все доброе.